Продолжаем переделку. Из керамзитобетонных блоков выстраиваем новый дымоход. Устанавливаем керамическую трубу и оборачиваем ее теплоизоляционными матами. Жаростойкий герметик уплотнит швы между блоками. В потолке делаем отверстие необходимого размера и завершаем укладку дымохода. Устанавливаем топку. Соединяем металлический дымосборник и керамическую трубу дымохода с помощью переходника. Трубу на крыше накрываем коробом из волокнистого бетона. Он защитит дымоход от влаги и атмосферных осадков. Завершает конструкцию покровная плита с отверстием. Приступаем к отделке камина. Выстраиваем металлические направляющие. Крепим две ревизионные дверцы. Одна из них белая для прочистки дымохода, другая для чистки вентиляционного канала. Заполняем каркас минеральной ватой с дополнительным фольгированным слоем. Далее листы пожаробезопасного материала на основе кремнеземного волокна. Они выдерживают температуру до 1200 градусов по Цельсию и завершит отделку камина шпаклевка и покраска. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну что, первые изменения, наверное, уже увидели. Ну, в первую очередь мы заметили, что у нас новые окна, и что высота окна изменилась, и что она так красиво декоративно украшена, что особенно радует. Ну и, конечно же, сразу мы посмотрели, подняли глаза наверх и посмотрели на трубу. И первое впечатление, что это была старая труба, которая сделана в новом кожухе. Потом посмотрели, нет, все-таки это передвинута труба на другое место. И, конечно, ну вот сразу фантазия заработала, думаю, что же мы увидим.